На конкурс дети читают стихи. Коломейцев Иван Сергеевич. Город Шимонос, Амурская область. Возраст 10 лет. Афанасий Фет. Кот поет, глаза прищуря. Кот поет, глаза прищуря. Мальчик дремлет на ковре. На дворе играет буря. Ветер свищет на дворе. Полно тут тебе валяться. Спрячь игрушки, да вставай. Подойди ко мне прощаться. Да и спать себе ступай. Мальчик встал, а кот глазами поводил и все поет. В окна снег валит клыками. Буря свищет у ворот.